Многие из нас привыкли каждый сезон оставлять тысячи рублей в садовых магазинах, покупая калийные удобрения для томатов. В том, как отказаться от химии и, что немаловажно, от лишних трат. Буквально под нашими ногами, прямо на грядках, растет абсолютно бесплатная и невероятно эффективная альтернатива. Давайте разберем, как превратить этот сорняк в настоящее садовое золото. Просто представьте себе эту цифру 30%. Именно настолько, да-да, почти на треть, плотнее и тяжелее становится наш урожай благодаря одному простейшему приему с обычным одуванчиком. Соседи по даче будут буквально через забор заглядывать и спрашивать, в чем же секрет таких мощных, мясистых и сладких томатов. Знаете, вся эта история началась для меня 3 года назад. Шла самая обычная рутинная весенняя прополка грядок от одуванчиков. И тут меня прерывает Алексей Михайлович, наш сосед, 70-летний агроном в 3-м поколении, который, кажется, знает о земле абсолютно все. Он так смотрит на мою старательную прополку, качает головой и говорит: «Ну что ж ты делаешь? Ты же буквально бесплатный калий на помойку выкидываешь. Томаты его берут в разы лучше любого магазинного порошка». Проверить этот дедовский метод в тот же сезон. Наука буквально у нас под ногами. А главный секрет вот в чем. Корень одуванчика работает как мощный стержневой насос. Представляете, он уходит вглубь почвы на 50, а иногда и на все 80 сантиметров. Туда корни наших томатов и огурцов просто физически не могут добраться. И этот природный насос годами поднимает наверх то питание, которое скопилось глубоко в земле. Но что здесь по-настоящему ценно, так это богатейший состав того, что одуванчик вытягивает на поверхность. Во-первых, калий. Он отвечает за тот самый потрясающий вкус и плотность плодов. Во-вторых, фосфор, который жизненно необходим нашей рассаде для сильного укоренения. Плюс кальций, надежно предотвращающий эту ужасную вершинную гниль. Ну и, конечно, магний с железом. И что самое классное, все это в легкой органической форме, которую растения усваивают просто мгновенно и без малейших потерь. Раздел 3. 2 мощных рецепта, которые заменят вам целый садовый магазин. И это не преувеличение. Итак, первый вариант, мы называем его быстрым настоем для мягкой поддержки. Берем обычное 10-литровое ведро. Но тут, внимание, крайне важный момент. Ведро должно быть именно пластиковым. Металл использовать категорически нельзя, чуть позже объясню почему. Кладем туда примерно 500-600 граммов зелени и цветов одуванчика, только без пуха, пожалуйста. Заливаем все это водой, оставляя сантиметра 3 до края. И просто убираем в тень на 2 дня. Все. Только не забывайте перемешивать утром и вечером. Как мы это применяем? Берем 1 литр нашего готового процеженного настоя и разводим в 10 литрах чистой воды. Поливаем строго по 1 литру под каждый кустик. Обязательно делайте это вечером и только по влажной почве. Результат вы увидите очень быстро. Буквально через неделю стволы томатов становятся такими крепенькими, заметно толще, а первые кисти завязываются просто на ура. Второй рецепт – это уже серьезная артиллерия, ферментированный настой или мощный стимулятор роста. Берем большую бочку, литров на 20-30, и наполовину заполняем ее одуванчиками и крапивой. Крапива здесь нужна обязательно, она даст отличный заряд азота. Заливаем все тепленькой водой, градусов 30-35, но обязательно оставляем сантиметров 15 сверху, масса будет активно пениться. Накрываем пленкой, делаем в ней пару дырочек для дыхания и перемешиваем через день. Через 8 дней наша суперсмесь готова. Она работает как роскошный амортизатор, особенно если растения стрессуют от холода или остановились в росте. 4-й раздел – правила применения. Потому что нам крайне важно понимать, кому такая подкормка пойдет на пользу, а кому может серьезно навредить. Тут правила строгие, но очень простые. Смотрите, томаты обожают оба наших настоя. Даем их через пару недель после высадки и потом во время цветения, можно с добавлением золы. Огурцам ферментированный настой можно давать вообще весь сезон. Каждые 10 дней они будут плодоносить как сумасшедшие. Перцы тоже отлично реагируют на оба варианта прямо с момента посадки. Но обратите самое пристальное внимание. Луку и чесноку эти подкормки не нужны никогда. Слышите? Никогда. Такая агрессивная органика моментально затормозит их рост, и урожая вы не дождетесь. А сейчас поделюсь с вами особым трюком, тем самым секретом посадки от Алексея Михайловича. Когда будете высаживать рассаду, бросьте небольшую горсть мелко рубленной зелени одуванчика прямо в лунку. Знаете, что это даст? Локальное тепло. Одуванчик начнет перепревать и греть корни. Этот элементарный лайфхак обеспечивает 95% приживаемости даже в самый холодный и непредсказуемый май. 5-й пункт нашего разбора. Защита от вредителей, тли и клещей.
Сам по себе наш сорняк насекомых не особо пугает, но мы можем слегка его модернизировать и получить великолепный органический пестицид. У нас тут два пути. Для обычной, спокойной профилактики берем 400 граммов одуванчика, 100 граммов крапивы и кусочек натертого хозяйственного мыла граммов 30, просто чтобы раствор прилипал к листьям. Настаиваем это пару часов в 10 литрах теплой воды и опрыскиваем. Но если вам нужна тяжелая артиллерия, скажем, теплицу одолела тля, смешайте одуванчик и чесночные стрелки в пропорции 1 к 1. Я вам гарантирую, этот бронебойный чесночный вариант вычистит даже самую стойкую колонию тли буквально за 2 дня. Ну и, наконец, шестой критически важный раздел. 3 главные ошибки. Как не погубить свой же урожай? Поверьте, даже самая прекрасная и натуральная органика может натворить бед, если применять ее бездумно. Вот 3 вещи, которые делать категорически нельзя. Первое. Никогда не поливайте настоем по сухой земле. Это вызовет жесточайший ожог корней. Я сама однажды так сожгла роскошные кусты, забыв их предварительно пролить. Запомните, сначала всегда идет обычная вода. Второе. Металлические ведра. Помните, я говорила в начале про пластик? Так вот, металл вступает в реакцию и полностью разрушает тот самый ценный калий, ради которого мы все это затеяли. И третье. Не чистите. Слишком частое применение органики провоцирует рост грибковых заболеваний. Строго выдерживаем паузу в 10-14 дней, не меньше. Подводя итоги нашего сегодняшнего разбора, я хочу задать вам один вопрос. Как вы думаете, сколько еще так называемых сорняков в нашем саду на самом деле являются вот такими скрытыми сокровищами? Если обычный надоедливый одуванчик способен доставать такую колоссальную ценность из глубин почвы, просто дух захватывает от того, какие еще тайны ждут нас прямо на наших грядках. Обязательно попробуйте этот метод, и пусть ваш урожай будет самым богатым. Спасибо, что были со мной, и до встречи в наших следующих разборах.